Минут через десять вышла недовольно, открыла недовольная медсестра и сказала, что вам надо, ребята. Мы кричали, что нужно срочно готовить реанимацию, потому что человек в крайне тяжелом состоянии было уже видно. Тем более, когда мы его довезли, он еще прошел какое-то время. Было видно, что ранение было очень серьезно, минимум пробитая легкая. После чего нам открыла недовольная медсестра, заспанная, повторяю же, и никакой помощи не было абсолютно оказано. Мы его положили на кушетку, делали искусственное дыхание, Любомир еще дышал. Еще проходило минут 10, после чего погрузили его в лифт. Потому что мы начали уже требовать, чтобы его срочно ложили в реанимацию. Перед этим, когда мы его грузили в машину, был совершен звонок в 103. И люди были усведомлены, что едет тяжело больной, чтобы люди срочно готовили реанимацию. Когда мы приехали, нам сказали, что врача на месте нет. Мы говорим, сделайте хоть что-то. Она говорит, я ничего не знаю, я не могу, говорит, я не понимаю в этом. До момента, когда еще было слышно дыхание, прошло еще минут 20. Понимаете, 20 минут человек еще жил, находясь в больнице. Почему ему не, не, не надана никакая помощь? Это уже надоело просто. Любомир это был просто последний, последний наш... Уже ну, лопнуло терпение, этот шар уже просто разорвался, и мы готовы идти до конца этого, уже просто так никто не оставил. Надоел этот беспредел. Ну, ваш друг рассказал, что ваш друг дышал, да, когда он вы... дышал. Это, это безразговорно. Это я утверждаю и буду утверждать. Он был жив. Последнее дыхание он сделал в лифту, когда поднимали его на реанимацию до этого он был жив. Он дышал у нас на руках еще. И медсестры присутствовали, они были в тот момент рядом. И они это видели. А испугались они, наверное, больше не того, что с ножевым привезли хлопчика, а то, что не было врача, потому что она... Я помню ее слова, успокойтесь, не кричите, я сейчас позвоню.